Адрес: Комендантский проспект, дом 11. 3 минуты от метро. Это не только удобно, но и ликвидно. Такие объекты проще сдавать, продавать, и они стабильнее держат цену. План первого этажа. При входе мы попадаем в прихожую 7 квадратных метров, видим гостиную с застекленной лоджией. Из гостиной мы попадаем на кухню. Также есть спальня 23,6 квадратных метров, санузел и небольшой гардероб. Поднявшись на второй этаж, мы из коридора попадаем в мастер-спальню, свой гардероб и большой просторный санузел. Во второй части этажа мы видим просторную комнату с камином и выходом на застекленную лоджию. И еще одна небольшая спальня 12,6 квадратных метров. Также здесь расположен третий санузел и сауна со своей душевой. И как раз здесь расположен второй выход из квартиры на 18 этаж. Подробнее можно ознакомиться, перейдя по ссылке внизу под этим видео.